Всем привет, мои дорогие! Давайте мы сегодня на вот этих метафорических картах «Ветер перемен» посмотрим, как бы поток о вас, про вашу жизнь, что у вас сейчас в жизни, что предстоит еще случиться, чему еще предстоит случиться. Давайте посмотрим, что нам именно вот эти карты скажут. Сейчас я вытащу и будем дополнять потом еще другими колодами. Так, что у вас, давайте зададим вопрос, что у вас сейчас в жизни происходит? Так, тут они такие своеобразные карты. Будем ложить, как они вот идут, так. И поразмышляем. Давайте уже поговорим вот по этим картам, что у нас вот выходят, да? В вашей жизни, значит, что? Вы такая натура мечтательная, да? Вы стремитесь вот в какое-то движение. В недалеком прошлом вы задавались каким-то вопросом. Почему у вас все так в жизни? Какая-то жизнь серая вокруг. Но вы натура мечтательная, вы целеустремленная. Вот. И вы, понимаете, из ничего вы все пазлы соберете, понимаете? Вы выстроите свою картину мира. Видите, она отличается от других людей, да, картина жизни. Вот. Вы видите, что вокруг все какое-то серое. Как я уже вот всегда говорю, все, кто смотрит мои расклады, это люди инаковые. То есть они видят немножко больше, чем обычный человек. Потому как мы притягиваемся друг к другу похожими энергиями. Причем хотелось бы сказать вам, что вы натура очень одаренная. Эта вот карта мне вообще напоминает карту императрицы. Видите, вы сама Земля, Мать-Земля. Вы роскошная, вы плодородная. Вы очень талантливая. Вот. Но в вашей жизни вам хочется каких-то перемен. Так как вы натура мечтательная, вас куда-то несет постоянно. Постоянно вы в какие-то приключения, да, рветесь. Давайте же теперь дополним картами Таро эти карты. Так. Вот я хотела бы так вот на это дар истины и свет Таро. Вот на этих картах. Так, давайте же спросим. Да вообще, что пойдет? Поток про вас. Поток про вас. Смотрите, у вас какая-то история длится с прошлого. История прошлого. Причем она не закрыта. Возможно, с каким-то человеком, с какими-то людьми. У вас незакрытые гештальты. У вас разбитые надежды, разбитые мечты. Возможно, даже можно вот по этой карте сказать, что где-то в далеком прошлом вы были вот как вот эти подружки, да, в каком-то обществе, дружили вместе. Но жизнь вас развела в разные стороны. Это может быть и подруги, может и семья быть. Также могут быть и по школе друзья, да. Но жизнь развела вас в разные стороны. Конечно, где-то какие-то воспоминания в прошлом у вас остались не очень хорошие.
Но, тем не менее, вы сейчас человек такой, стоите на выборе. Сейчас у вас... Ой, упали карты. Минуточку. Ну, вот какие карты у нас упали. Давайте же их и рассмотрим, что у нас тут упало. Так, что упало, то не пропало. Мы всегда найдем. Значит, что у нас? Колесо фортуны, 8 кубков, туз жезлов и королева кубков. Ну вот, видите, ваша жизнь сейчас начнет меняться. Колесо фортуны, да? Вы уйдете вот из этих воспоминаний, которые долгое время у вас были насчет вот людей каких-то прошлых. Вы уйдете от этого. Вам сама судьба в руки дает жезл. То есть дает какое-то знание, либо какое-то продвижение в жизнь, да? И причем вы, такая женщина, становитесь, как вам сказать, вы интуитивный человек. Да, вот видите, интуитивный человек. У вас все получается в жизни только благодаря тому, что вы горите своим делом. Вы любите ту деятельность, ну, то занятие, которым вы занимаетесь. Сама фортуна вам сейчас благоволит. Сейчас события ваши будут меняться в лучшую сторону. Вы будете уходить от пустых кубков, понимаете? От разочарований. Вам будут приходить какие-то в голову идеи. Какие-то озарения, какие-то прозрения. Извините, что я молчу, но я вот, понимаете, я сейчас в поток вхожу. И вот смотрю, что что-то, вот понимаете, вокруг вас какие-то проходят метаморфозы на высоком плане. Вы заканчиваете какую-то историю и начинаете новое движение, понимаете? Вы уходите от стагнации. А стагнация еще в чем была заключена? Что, возможно, кто-то из вас, какие-то отношения были на стопе у вас. И сейчас начнется движение в этом направлении. То есть тут, грубо говоря, что идет все дело к семье, да, к свадьбе, к семейному какому-то благополучию. Но если вообще так вот глобально смотреть, вокруг вас какие-то новые процессы закручиваются. Сама Вселенная вам будет протягивать руку. Ну, какая-то еще идет борьба у вас, да? Да, я бы сказала, что она не то, что идет, она уже оканчивается, борьба с каким-то королем. Вы свой меч опускаете. Вы свой меч опускаете и все-таки принимаете то, что вам предлагает этот король жезлов. Потому как, понимаете, как сам ангел-хранитель вышел. Вот у меня вот эта карта умеренности, именно вот в этой колоде, да, она мне вот подразумевает, что ангел-хранитель ваш выходит на связь. Он благословляет, понимаете, вот все, что все карты были до, понимаете, благословляет. Вот союз, вот мужчина и женщина, да. Вы
у вас долгое время с этим мужчиной какая-то вот войнушка велась. Какие-то вот разборки, какие-то вот неприятные. Вы вот не понимали друг друга. Вот, понимаете, что-то вот не было ни правых, ни виноватых. Но ситуация какая-то была непонятная. Ну вот сейчас ветер перемен, я бы сказала, южного направления для вас. Так, ну давайте же спросим, раз уже ангел вышел, да? Что же вы... Почему-то вы... Что же ты, наш ангел, хранитель, каждого свой, хочешь нам сказать? Может, по поводу вот этого всего, по поводу мужчины, по поводу... Так... Вот, понимаете, как ни крути, вот как ни крути, а все равно выходит еще какой-то мужчина. Вот у вас вроде как есть мужчина какой-то, да, возможно, с тем, которым вы уже давно знакомы, возможно, давно, когда у вас какие-то вот ваши трудности происходили между вами, да. Ну вот, все равно появляется еще один король. Причем этот король, он более такой король-соблазнитель. Будет такой вот лапшу на уши вешать, да? Да. А вы сейчас вот в таком положении просящего. И вы сейчас вот как ребенок, вот, ну не то что бросаетесь на каждого. Но вы хотели бы какой-то стабильности, да, какого-то определенного человека, который бы вот, да, принес вам счастье в вашу жизнь, а не то, что шалтай-болтай какой-то, войнушка какая-то. Ну вот опять вот вроде как королей много, все равно вот вы на защите на какой-то, понимаете. Вы все равно в какой-то в своей деятельности, в какой-то своей работе. Вы находитесь, вот понимаете, вы пятерка кубков. Ну то есть движения нету, видите. Вы сидите, вы работаете, ну что-то как-то ваша история какая-то мутная, что-то я не могу понять. Так, давайте мы, может, возьмем другую колоду. Вот, кстати, вот это. Я ее и предполагала, что возьму, скорее всего. То что-то какая-то история у вас тут, как всегда, начинается одно, заканчивается неизвестно чем. Вот давайте мы спросим другие карты, что имелось в виду. Все вот это с мужчинами. Слушайте. Вот видите, вас борется добро со злом. Вы как-то стоите на какой-то вот точке. Вы не можете понять, в какую сторону вам вообще пойти, да, вправо или влево. Где меня ждет счастье. И еще какие-то вот обман, какой-то вот кто-то еще нечестный в вашем ну, окружении, да. Так, сила. Все равно вот вы сильный человек. Вот как бы там ни было, вы переборете всех вот злых людей, вот которые под масками, да, и вы выйдете. Потому что вы сильная женщина, вы сильный человек, если мужчина, да. Все равно ваше дерево звездное, понимаете? Вы звездный человек. Высшие силы вас оберегают.
Так, с чего мы вообще начали наш расклад? Ветер перемен. Какой дует ветер перемен в вашу сторону? Ну вот опять вы стоите на распутье. Когда же вы уже с этого распутья сойдете? Так, мы на прямых будем смотреть все. Вот это называется, что судьбу свою конем не объедешь, да. Так. Видите, вы на каком-то распутье стоите, да. Вас окружают люди, как всегда, нечестные, под масками, которые, понимаете, главнее деньги, корона, да, но не личность человека. И вообще тут говорится, наверное, про мужчину все-таки, больше про мужчину, который хочет, вот понимаете, вас, вот манипулятор рядом с вами, вот понимаете, вот он вас связывает, вот кармически у вас отношения очень тяжелые, как цепи. Вы хотите свободы, освободиться от этого всего. Либо какая-то вот ситуация у вас такая вот замудренная, что вы не знаете, как же выход найти с этого всего. Что это вот, о чем вот это говорится? Давайте спросим. Ну что, у вас на улучшение пойдет. Вот, понимаете, скинутся вот эти оковы. У кого вот кармически вот эти отношения были, все это закончится. То есть вы, если гоняли какую-то в голове ситуацию, если где-то что-то было вам непонятно, вот начнет все разрешаться. Все будет разрешаться, да. Так, что-то у меня они все перевернулись, карты. Вот видите, вам сулит в ближайшее время вот что, рок изобилия, земной шар, то есть богатство какое-то, плодородие, вот статус главное, да? Ну, видимо, вот то, что вас беспокоило, вот видите, вы выходите, вот, вы проходите трансформацию. И все, что у вас было вот это до, вот я всегда говорю, все это проходит, уходит. Вас ждет вот рок изобилия. Все земные блага уже идут к вам. Вот, видите, я говорю. И главное, понимаете, не быть расточительными. Вам сейчас вот время собирать. Как говорят, что время разбрасывать камни, а время собирать камни. Возможно, вам нужно собирать денежку. В дальнейшем вас ждет какое-то новое либо предложение, либо предприятие. Ну, то есть вам в дальнейшем нужна будет какая-то накопленная сумма. Для чего? Ага, все-таки, наверное, у вас будет расставание какое-то. Да, вы с этим человеком расстанетесь и отправитесь в другое путешествие. Скорее всего, вот этот вот король кубковый не зря выходил. Не зря выходил. Да, у вас начнется новая история любви. Вот, старую мы закрываем. Как я и говорила, что, скорее всего, скоро у вас какое-то путешествие ожидает. Ну, то есть это все по судьбе, и вам нужно куда-то отправиться. Ой. Так. Ну что, давайте еще у Ошо спросим. Ошо Дзен. Уже под конец, что нам скажет вот в потоке, да? Что сейчас главное для вас? Посмотрим. Сейчас как раз вот дни полнолуния. Давайте-ка спросим у Ошо Дзен. Чего нам ожидать? Чего нам ожидать?
чего ожидать? Это уже вот видно невооруженным глазом, да, взглядом. То есть, если вы мечтали когда-то, да, о чем-то, вот, скорее всего, вот о паре вы мечтали, то начнется осознанное движение к тому. Какой-то вот прорыв вас ожидает. Прорыв и вот к изобилию. Вселенная вам дает блага. Вот рог изобилия выходил. То есть вам нужно отпустить какую-то ситуацию, которая вас долгое время как-то держала на привязи. Отпустить. Ну-ка, давайте спросим, а как отпустить, что именно? Может, еще что они нам скажут? Что нам нужно отпустить? Ну, во-первых, что я хочу сказать, что прекратить какую-то борьбу. Либо у кого-то борьба за какого-то человека, у кого-то борьба за деньги. Понимаете, не находитесь в иллюзиях, вам нужно выходить. Знаете одно, что вы ребенок Вселенной, за вами наблюдают. И вы вот как на этом цветочке. То есть вы ребенок, да, для Вселенной. И вообще я хочу сказать, что мысли сейчас все материальные. Сейчас вот такое время еще наступило, что все, что мы думаем, и главное, правильно надо думать, все стало, исполняться. Стало исполняться, да. И поэтому надо правильно думать. Иначе можно и себе какую-то карму наработать ненужную. Ну, вот хочу сказать, что карты у вас хорошие вышли. Но вам надо вот от чего-то уходить. От кого-то, от чего-то, от какой-то ситуации. И вообще хочу сказать, что у кого-то долгие отношения, да, можно сказать, что надо бы уже и узаканивать, и уже начинать все по-новому, и думать по-новому, но вот который расклад, я уже говорила, и оно идет, это с пространства, что вам нужно куда-то переместиться в другое место. Даже вот просто, даже может квартиру сменить. Даже те же персонажи, пускай будут, и мужчина ваш тот же, но, видимо, либо квартиру, либо место какое-то вот сменить, либо работу. Ну вот там, где вы сейчас находитесь, все, оно уже, не ваше место, просто не ваше. Не ваше время сейчас находиться в этом месте. Давайте вот спросим вот все-таки вот эти карты, которые я взяла, вот что они скажут нам. Когда, если не сейчас, не откладывайте и не медлите ни минуты с реализацией новых идей. Вот я о чем и говорю, что сейчас вот место, в котором вы находитесь, уже не работает на вас. Так, дальше. Вы можете столько, сколько верите, что можете. Верьте в себя и свой успех, и все сложится. А это говорит, знаете, о чем? Что если вы будете о малом думать, мечтать, вы малое получите, а вы замахиваетесь на глобальные цели. Вот, допустим, у вас никогда в жизни не было машины. Ну, вот возьму такой пример, да? Вот. И вы думаете, у меня ни денег нету на эту машину, ни водителя, ни сама не вожу. И вот, понимаете, ну вот хочу. Вот поставьте себе такую глобальную цель, что у меня будет машина, я буду сама ее водить, либо у меня будет водитель личный, персональный, да, либо кто-то вот мечтает, сидит на попе ровно, но мечтает куда-то в далекие края, да, уехать, в далекие страны, в жаркие, там, допустим, на постоянное жительство или да просто съездить, отдохнуть, да. Но у меня нету средств. И поверьте, вот когда даешь запрос во Вселенную, идет отклик.
Да, он может через месяц быть, через полгода. У Вселенной же вообще нет времени. Это время для нас, для людей, а у Вселенной нету времени. Если вы туда запрос даете, обязательно к вам вернется то, что вы хотите. Главное, правильно как-то мечтать, более реальное. Конечно, если вы Луну захотите на Луну, и то у некоторых может получиться на Луну слетать, да? Сейчас все возможно. Ну, давайте еще спросим. Неважно, с какой скоростью идти к мечте. Главное, не останавливаться. Вот, понимаете, я вам только что это и объяснила. Вот и карта подтвердила. Ну, в общем-то, вот все, что я сегодня вот как бы хотела. Я просто поговорить хотела с вами сегодня. Что, какие у нас новые энергии вообще. Вот я то, что хотела, я озвучила. Ну, до новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь, мои дорогие.